Крім потягу до прекрасного і бажанням творити, природа наділила людину і почуттям вродженої агресії. Людство споконвіку шукало шляхи вивільнення цієї енергії. Одними із таких шляхів стали поєдинки зі зброєю і без, що організовували люди протягом тисячоліть. Багато з них стали видами спорту. Сьогодні ми будемо говорити про ММА – змішані диноборства. що помилково вважають боями без правил. ММА являє собою повноконтактний бій з використанням ударної техніки. А також боротьби у стійці, клінч і на підлозі партер. Розказати про всі предтечі появи смешанных единоборств ми не в змозі, але про основні події і особистості ми спробуємо. Інтерес до боїв завжди був притаманний суспільству. Власне, ця цікавість і призвела до появи на межі 19-20 століттів публічних популярних на усіх континентах боїв, де сходилися бійці різних стилів. У Англії тоді, наприклад, виникло мистецтво, яке поєднувало європейські і азійські учення Бартіцу. З книжок Артура Конон-Дойля знаємо, що професор Маріарті був небияким знавцем цього мистецтва і показав це у битві на Рейхенбахському водоспаді проти боксера Шерлока Холмса. Хоча той теж був не промах у барісу. У зв'язку з наказом номер 633 про розвиток боротьби вільного стилю на теренах СРСР у 1939 році розробляється система синтезу бойових видів мистецтв Самбо. Бойове самбо найбільш наближене до ММА через свій основний принцип максимально ефективно і швидко позбавити противника можливості опору. Якщо ми говоримо про розвиток ММА, то варто згадати і змагання з бразильського валетудо, які розпочалися у 30-х роках ХХ століття. А також виклик Грейсі, коли представники бразильського джиу-джитсу Карлос і Хеліо Грейсі усіх охочих запрошували позмагатися з ними у боротьбі. Уміння бійця адаптуватися до будь-якого стилю є основним принципом філософії Джит Кундо, автором якої був легендарний Брюс Лі. Фільми з ним мали неабиякий вплив на формування змішаних єдиноборств. Його навіть називають батьком ММА. Ще варто згадати подію, яка сталася у 1976 році, коли японський борець Канзі Антоніо Інокі. Зголосився вийти у ринг за 1 мільйон доларів проти короля боксу Мухаммеда Алі, який, до речі, за цей бій отримував 6 мільйонів. Інокі серйозно обмежили у правилах. А Мухаммеда Алі ні. Як результат нічия. Після цього у Японії бої зі змішаних стилів тимчасово втратили свою популярність. А Мухаммед Алі ледь не закінчив свою кар'єру у боксі через серйозні проблеми з ногою. Сьогодні ММА розвивається як самостійний вид спорту динамічно у всьому світі. І ми будемо говорити з Дмитром Микуцею, полтавським бійцем ММА, який розкаже про зміщення динаборства зовні клітки. вечера, Дим. Добрый день. Можем да. Пожалуйста, тебе рука, да. Дим, скажи, пожалуйста, сколько тебе сейчас років? Полных 20. И сколько из них ты профессионал в профессиональном спорте? Фух, уже, наверное, лет 8. Это все связано с ММА, или ты раньше мав другой опыт? Нет, раньше, конечно, были другие виды спорта. Бокс, борьба, а потом уже сюда занесли. Ты занимался дзюдо? Mm -hmm. Ну и да, и боксом. И боксом? Да. Mm -hmm. Дзюдо, до каких результатов ты результатов дошел? Кандидат мастера спорта, призер чемпионата Украины, призер Кубка Европы. Угу. а вы решили с ним завязать? Ну, не сложилось немного с тренерским коррективом, так сказать. Так бывает на меня не кажется. И вот ты подался в ММА. Одразу? Нет, честно, полгода я ходил, гулял, тренировался просто в тренажерном зале. Потом решили, ну, встретились с юдоистами, друзьями, сидели за столом пили чай, и говорят, не хочешь попробовать чемпионат области по типа, смешным единоборствам? Давай, слабо-слабо, говорю не слабо. Взял, купил капу, пошел, договорился с моими этими, ну, нынешними тренерами Виталиком, Игорем. Говорю, можно поучаствовать, пришел на первую тренировку, устал, конечно, вообще. Ну, была, да? Да, одна тренировка. Ну, я пришел, допустим, завтра пришел на тренировку, послезавтра уже чемпионат области, так сказать. Выиграл его. Да. Yeah? И да, и дали такой кубок вообще огромный. <laughs> один, один бой был, я выиграл досрочно, дали вот такой кубок довольный, улыбка до ушей. Ну и потом уже начал тренироваться. Я вообще не думал выступать профессионально. Все, все получилось Буквально, спонтанно просто. Потом уже начали на меня делать акцент, уже сделали из меня профессионального бойца. Ну и так оно уже продолжается почти два года. Ты пригадаешь эти эмоции, какие будут перед первым боем? Да, помню, вообще это было в Москве, я тогда тренировался только буквально где-то месяцев, может быть, 5, может быть, 4 месяца. Нет, просто я ходил именно вот угу. после вот этого моего первого поединка, так сказать, Четыре месяца ходил, тренировался просто, и тут Виталик звонит, говорит, есть вариант поехать в Москву, там профессиональный бой с москвичом, ну, реакция, честно, была такая сразу, не, не знал, что сказать, потом уже. Я говорю, ладно, поехали, а я туда не тренировался, там, ну, по травме. В итоге две недели или неделя до боя, давай все равно на все травмы, давай уже бегать, прыгать, давай тренироваться, готовиться уже более самостоятельно. Купил там спортивных этих витаминов, спортивного питания. Думаю уже, хоть бы что-то уже, чтобы помогло. Потом уже поехали в Москву и честно волновался. Соперник попал, еще в два раза больше, чем я. Такой именно? именно да бройлер. Ну в итоге получилось то в третьем раунде его выиграл досрочно забивание. Всего таки мы три раунда. Э, да, ну вот у нас по три раунда по пять минут, а вот если в высших лигах там Эй. уже титульные бои по пять минут пять раундов. Угу. Um, скажи, пожалуйста, какие эмоции после того, как ты вышел из рынка? На профессионального рынка. Я понял. Yeah. Честно, был очень доволен. Мне тогда было 18 лет. Я вообще думал, как, 18 лет уже первый профессиональный поединок, победа, причем досрочно. Но заплатили тоже там, ну, на то время вообще 500 долларов, ну, пускай там чистыми там, досталось 300. Это было, ну, для меня большие деньги, как, за такое еще и заплатили. Но потом уже понеслось, уже, конечно, уже начали появляться интересные уже, как и заработка, естественно, там тренировки уже, ну, уже более серьезно начал относиться, тренера уже начали стать на меня ну, ставки, уже начали делать меня именно ну, профессионального спортсмена. Два прямых, два боковых, два перкота. Сделали серию, второй номер. Поехали. Четче бьем перкоты Стоп. Хорошо, сейчас такое задание. Левый, правый, боковой, в правый боковой, второй номер проходят ноги. Уже меньше начали ездить по любителям больше уже рассматривать именно профессиональные предложения, поездки. Только и... радость, да, это ты сейчас запомнил? Конечно, конечно. Триумф, когда подняли руку, это, да, там, да есть фотография даже в интернете, у меня там разбитый нос, поллица в крови, и мне там поднимают руку, там такая злость и радость, но как-то все одновременно, было очень круто, честно. Все повторится так каждого разу? Конечно, постоянно, когда ты выигрываешь, ну, спортсмены, ну, ради чего этого занимаются, это ради из этого чувства, как сказать, эйфория, но именно вот это чувство триумфа, когда тебе поднимают руку, я думаю, именно все, все спортсмены, вот боксеры, ну, они все ради этого занимаются, и бойцы, ну, это не передать словами. То, что, то, что именно ощущает этот человек, просто может понять только он. А вы за твою такую карьеру, уже как? Скільки ти боїв, Бо до речі, провів професійно? Десять. Десять. і перемоги і поразки. Да, були і пораження, конечно, к сожалению. Як вони переживаються? Трудно, ходиш, потім такий весь унилий, потім вже, ну, батьки, естественно, говорять, а успокойся, ніж страшно, ну. говорят, без поражений побед не бывает, правильно? Я думаю, делаешь виводи, робиш, ну, какие-то. новые подходы к тренировкам, например. Уже смотришь на свои ошибки, делаешь выводы и все уже. А тренеры как до этого ставятся? Поддерживают. Что они могут сказать? Там-то не там, а ты завинив, давай нет, почему нет, нет, такого нет. У нас дружная семья, так сказать, у нас бронебор очень дружный, нет у нас такого, если честно. Там вот то, ты такой сякой, как ты мог проиграть. Не, ну конечно, сначала по эмоциям там, все расстраиваются, кто-то там может громко высказаться, но потом все равно все это разбирается, потом все равно все обнимаются, дружат и тому подобное. Ну вот взагалі ММА, це ж э, обмежене в правилах є. Конечно, Різні нет, стилі боїв змішані. Вот да. скажи, с кем бы ты спортсменів хотів выйти на ринок? Ну, таким конкретним, можливо, боксер, там, чи кикбоксер. Звезд много, из каждого, у каждого есть свои плюсы в технике. Хотелось бы, конечно, попробовать много чего, но я думаю, ну, такой именно император боев без правил, это Федя Мельяненко. Я думаю, если с ним выйти, ну, даже, ну, не то, что драться, именно потренироваться, просто можно, наверное, очень много у него перенять, очень многому можно научиться. Я думаю, ну он просто эталон боев без правил именно ну, на нашей родине, так сказать. На американских звезд, конечно, можно тоже смотреть, можно ну, Взять там, например, Кейн Веласкес, тоже чемпион UFC, бывший очень ну именно у человека очень сильный характер. Он не технически хорошо подкован, но именно вот воля к победе. У него там много боев, именно такие все кровавые, вот именно морально, вот можно психологически чему-то у него научиться, а подходу к тренировкам или еще что-то можно научиться. Я думаю, два человека, вот таких именно, ну, из тяжелого веса, я думаю, это. Би їм Скажи, ось у підготовці до змагань, де взагалі ось введення такого способу життя, як ММА, е які ось ти риси характеру, допомагають, які ти ще розвиваєш? Що найголовніше цій підготовці? Самое главное, это дух и характер, потому что, что главное не сломаться, потому что очень сложно, допустим, когда ты гуляешь с друзьями, они все там, ну, позволяют себе лишнего, кто-то кто выпивает, кто-то еще что-то, каждый, ну, подкалывает по-своему, а ты ходишь там, ну, даже семечек иной раз не можешь пожевать, потому что они или жирные, или еще что-то, понимаешь, там, ну, ни чипсов, ничего такого нельзя, там, ну, в питании ограничиваешь себя, ну, меньше сладкого, естественно, хочется, ну, там, и сладкого, хочется и тортик покушать, хочется и мяса жареного, а из-за этого же, допустим, нужно ну, каждому бою хотя бы ну, немного набирать форму, нужно ну, убавить вес, чтобы хотя бы легче двигаться на ногах, там, быть быстрее, больше форму, там, оно что же тоже камеры, все это, нельзя выйти с таким животом, здесь, правильно, оно что же тоже ну, не годится. А дисциплина, да, голова? Да, роль. дисциплина – это очень важно, очень важно. Если без дисциплины, я думаю, ну, результата вообще никакого не будет. Ты себе позволяешь какую пусть ну, знаю, там, про халтуры и профилоны Бывает такие? Конечно, перед едой. Я перед едой могу не устоять. Я могу прийти домой, у меня есть родители, бабушка приготовит. Ну, мне нельзя, знают, нельзя. Это ем мы. курицу, салаты и тому подобное. Приду, а там вареники вечером. А вечером вообще нельзя, допустим, углеводы есть. Но ну, во-первых, все равно можно там парочку. Ну, ты что один ничего не будет. Один, там второй, там не третий. Потом все равно тренируешься, бегаешь лишний раз, чтобы хотя бы оно все вышло. от это все. Взагалі, через что доводится проходить бьет в час тренирования? Через усталость в мышцах именно морально потом уже становится тяжело устаешь, оно приходишь утром и вечером все одно и то же, постоянно это зал, одни и те же лица, оно вот именно уже доводишь себя такой, до такое, оно к бою как раз уже появляется вот эта злость, когда тебя уже все достало, и хочется, чтобы это все быстрее закончилось, и в твою сторону. Вот когда это все уже закончилось, ты выиграл, я думаю, все, можно выдохнуть, там недельку в зал не ходить, отдохнуть. Но потом уже все, опять тренируешься, держишься в форме, потому что могут поступить новые предложения. или какие-то соревнования или еще что-то. Ты выступаешь в як называется это ВМВ? Супер важка вага, да, че важка? Да, супер тяжелый вес, да, там свыше 93 килограмм. Mm -hmm. И багато таких взагалі спортсмени. Вообще, да. Ну, я думаю, на каждый турнир, ну, я думаю, ну, с тяжеловесами в Украине проблем, но вот взять Россию, Европу, там уже, ну, более, ну, раз развитые эти виды спорта, там уже и людей, конкуренция больше. Ну, то есть, да, такие? Да, вот. ну, у меня тоже есть, ну, в Украине пару потенциальных вот соперников, через которых нужно переступить, выиграть их и доказать, что я лучший именно в Украине. Вот на Межи 2 будет у вас турнир, там будет кто-то представлен из таких спортсменов? Да, вот сейчас, если я пройду вот этого Юрия Проценко, то остается один человек, которого, если я выиграю, то я буду самым лучшим, так сказать, тяжелым весом в Украине. Украине. Да. И потом Европа, где уже ну, там позаблажу. уже, да. да и... Просто если я буду лучшим в Украине, там будут же из-за границы поступать от предложения, например, нужен тяжеловес с вашей страны, но вот самый лучший сразу кому позвонить, сразу мне, моим тренерам заходить. хотят меня видеть. Угу. Дима, скажи, будь ласка, це ж підготовка до змагань, ну скажем так, це ж великий стрес. Сны. Ты бачиш сни перед тим? В ніч перед боєм? Чи раніше, можливо? Як у тебе? Я, Я думаю, всім людям сняться сни. Да, перед боєм, конечно, перед соревнованнями, тебе снятся именно вот эти це, ну, дуже устаешь от этого. Ти ложишся спать, думаєш про бой. Это, конечно, плохо, но, ну, мандраж, но если всех переживаешь, думаешь о этом Каждый раз ложишься спать, сегодня тебе приснилось, что ты выиграл, завтра ты проиграл. Но вот эти элементы боя. Что, ложишься спать, думаешь, что ты будешь делать, какие действия, там, какую тактику выберешь, как ты будешь выигрывать. Соперник тоже, ты представляешь, думаешь, что он там как он тренируется, что он делает, думаешь, чем он тебя будет бить, там, выигрывать, какие у него там элементы так. Это все, конечно, на, ну, на голову морально очень сильно давит, но надо же не сломаться перед этим и потом уже выходить на ринг. Вы седаете с тренерами, вы дивитесь видео, да, кто как работает? Да, да. Ну, дома смотришь. Тренера посмотрели, например, дома. Я дома посмотрел, там уже обсуждают, может, что-то я увидел, что-то они увидели, и там уже вместе координируем наши действия, потом можем вместе тоже сесть, так взять на Book, пересматривать бои соперников, анализировать, говорить там вот Игорь там по ударной технике, Виталик там по борьбе говорит видишь, там он бросает, тут он бьет, ты должен так так делать. То есть, ну, конечно, это уже профессиональный подход, так сказать. Это не так, что просто завтра едем и все. А тут уже рассматривается именно такой уровень. ММА командная награда, на конечно, конечно. У нас очень хорошая ну, команда. Вот просто вот сейчас, допустим, в этом году у нас не получилось всеми всей командой вот в сборе на все соревнования поехать. А вот когда вот мы выпулили вот когда мы только назвались так вот Бронебор, вот первое соревнование вот мы провели тогда в Европе команды. Тогда вот, вот именно тогда такая атмосфера, дух командный, когда все кричат вот название клуба, все поддерживают друг друга. На следующий через день мы поехали на чемпионат Украины, всей своей командой, там все первые места. Поехали на Кубок Мира, все первые места. И вот именно все видят нашу команду, все вот эти в футболках, все крики вот это бронеборды сумасшедшие. Я думаю, что сумасшедшие ребята. Нас боялись. Мы вот, выходят с нашей команды, все, а там уже люди боятся. Вот, видят, что все, есть с бронебора. Плюс еще, такие, ну, как в футболе тоже в круг собираемся, там кричим, там, мотивируем друг друга. Ну, ну, конечно, играет роль, я думаю, соперники тоже думают, все. Я не хочу с ним драться. Бывало такое, даже когда ты идешь, уже выходишь на бой, соперники просто отказываются даже драться. Было и такое даже. Бывает. Конечно. Взагалі, Полтава, на каком рівні ты поставил на щабливость украинских команд с власть ММА? Вот как ты думаешь? Ну в том году -то, думы были первые. Сейчас уже подключились такие города, как э, Днепропетровск, Киев. Николаев сейчас очень сильно добавил именно в ММА. У них там, я так понял, спонсоры, ну, спонсоры появились. И они раскручивают свой клуб. Там тоже есть и тяжеловес и легковес. И вот. Там есть, ну, есть уже ребята, уже конкуренция растет. Она же с каждым годом развивается, с каждым годом больше людей. Плюс появилось же, что это уже, ну, там мы выступали по одной федерации, а она сейчас уже, ну, такая, уже про нее ничего не слышно. Сейчас новая федерация смешанных единоборств получается, и я, там именно вот эту федерацию приезжают сейчас все, кто участвует, все подерутся. То есть конкуренция с каждым годом все больше, больше и больше. Я думаю, через несколько лет вообще там уже 150 человек будет весь и драться. Ну, ты плануешь, да, продолжить свою карьеру в Мэй? Конечно, я думаю, еще минимум так леток так до 30 это попробовать. Скоро. Если да, плюс. Просто это прибыльно. Ну, для нашей страны это поехать заработать каких-то 300, 400, 500, 600, может больше долларов, но перевести на наши деньги можно за один бой полгода не работать. Но ну, также тоже можно сделать. Дима, а как часто мають отбываться от бои? Идеально вообще арене. каждый, ну, чем больше боев, тем лучше. Это все опыт. Я думаю, и по любителям это тоже лишним не бывает. Каждые два месяца, я думаю, профессиональный поединок, это было бы очень здорово. И, ну, и по деньгам, и по опыту, я думаю, это было бы очень здорово. Но, к сожалению, раз в четыре месяца бывает такое. Ну, это же Мариоривы,драсте. Да, ну бывает такое, допустим, в октябре в прошлом году у меня вообще два, два боя за месяц было. Mm -hmm. То есть разная ситуация бывает. Просто между какими-то бо... боями может быть большой промежуток времени, между какими-то может быть маленький. То есть, ну, оно... Ну, как сказать, нерегулярно все, это зависит от... Ну, а если бы хотели, тогда может быть. Может ну, это... стать, да, ну, пусть по -пост постельно основу? Конечно. Просто чем больше у меня будет боев, чем я буду популярней, чем лучше у меня будет результат, тем больше мной будут интересоваться люди. Конечно, тем больше будет у меня боев, больше будет, так сказать, заработок и тому подобное. И у вот, вас Тим организовывает турнир на Maggie 2. Да, вот на грани 2 будет турнир уже третий. Перспективы. Конечно, это все проводится, ну, во-первых, это все проводится для того, чтобы люди в Полтаве знали, что есть такие ребята, вот есть такой клуб, чтобы нас узнавали, ну, допустим, футболистов я думаю знают многих, да, ну, а по сути, что делают футболисты? Они, ну, им платят хорошие деньги, они выходят и проигрывают постоянно, но ну, у нас спорт намного тяжелее, я считаю. Мы пашем в зале, но ну, не меньше ихнего, чем они там на поле. Я думаю, даже больше. И я думаю, ну, наш спорт имеет, ну, должен быть уважаемый так сказать. Мы хотим людям вот донести, что, ну, есть такой вид спорта, есть такие ребята, которые занимаются. Обратите на нас внимание, мы тоже существуем, так сказать. Чтобы, Чтобы, нас, люди, узнав... да. Жизни, да. Чтобы люди нас узнавали на улицах. Ну, я думаю, это было просто, ну, приятнее как и нам, так и людям знать своих, ну, героев, так сказать. часть да, часть Украины. Да. Честь города, да, конечно, в первую очередь, честь страны нашей. Ну що ж, Дім, я бажаю тобі успіху, всій вашій команді, успіху на цьому турнірі. Сподіваємося, що буде щастить і буде досягатися правильні цілі. Я думаю, ми виграємо, все буде добре, з Богом у нас все вийде. Красно дякую. Дякую вам. Ми сьогодні говорили з Дмитром Микуцею. Це наш полтавський спортсмен, який виступає в такому єдиноборстві, як ММА. Це вид спорту, який дуже серйозний, і він розрахований на те, що ви будете показувати свою силу на повну. Власне, чим займається Дмитро Нари. Дензі, молодий спортсмен з Полтави. Ми бажаємо йому успіхів. Незвичайно, шановні вам, розвивайтеся і досягайте своїх мрій.